Привет, друзья! В этом видео я вам расскажу, как импортировать статичную модель в движок Doom 3. Для этого нам понадобится в первую очередь сама модель, затем мы ее сохраним в формат ASE и непосредственно импортируем ее в движок Doom 3. В первую очередь у меня есть модель. Это статуэтка. Вот, выглядит она таким вот образом. Значит, надо ее сохранить теперь в формат ASE. Для этого я использую программу 3D Max. Импортируем нашу модель в пустую сцену. Теперь сохраняем ее в формате ASE. Все, наша модель готова. Теперь мы можем ее импортировать в движок Doom 3. Для этого идем в папку Doom 3. И создаем новую папку, в которую мы положим эту модель. В данном случае в папке Base создаем папку Models. И дальше создаем папку Map Objects. И дальше создаем папку со статуей. И уже туда положим наш файл.
Теперь зайдем в игру Doom 3 и посмотрим, импортировалась ли наша модель или нет. Создадим новый базовый уровень, чтобы импортировать нашу модель. Так, но мы можем сразу посмотреть, готова ли наша модель или нет. Для этого щелкаем New Model, Base, Models, Map Objects. Statue. Вот папка Statue, Statue Ace. Так, модель есть. Создадим карту. И теперь поставим сюда нашу модель. Как мы видим, модель появилась.
Сохраняем нашу карту и посмотрим ее в игре. Вот мы можем видеть, появилась наша модель статуэтки. Спасибо за внимание и спасибо за просмотр.